to miss you Подождите, подождите, это еще не конец. Дело в том, что мы подумали так. Вы знаете, наверняка здесь в твоем формате приходят группы, берут всяких себе танцоров, берут всяких силиконовых танцовщиц, диджеев топлес и как-то удивляют народ. Но мы поступили проще. Мы копнули в народную историю и поняли, что самым главным сюрпризом на этой сцене может стать только один человек. Человек, который умеет нажимать правильно на кнопки. На кнопки одного музыкального инструмента. Инструмента, которого я могу рассказать об этом миллион, но я скажу вам, это Гриша играет он на Баяне. Настя, представь, Гриша. Ну, Гриша, путь. давай! Гришка, давай! Давай, Гриша! Давай так, чтобы все вместе с нами запили. И даже те люди, которые сейчас сидят с пивом и вместо футбола смотрят потапа по Инастю, чтобы они так почесали себя по животу. Засунули палец в пупок, так сделали и спили вместе с нами. Не ищи меня вконтакте. В одноклассниках нас нету. Мы разбросаны по свету. На Те песни, которые мы исполняем, те песни, которые написаны и еще люди не видели, я могу сказать, что я в диком восторге, и мое музыкальное такое душевное состояние удовлетворено на все миллион процентов. Мало того, мне кажется, почему-то что все именно мне завидуют, что есть такой автор, который пишет, который сочиняет хиты, клепает их вообще, как фу, семечки плюет. Вот, это очень круто.